Так, я всех приветствую. И в этом видео хотел бы показать, как можно сделать автоматическую коробку передач. Ну, я, наверное, разобью видео на... Может, не буду разбивать. Ну, в общем, у нас будет две функции основные в этой, ну, для реализации этой возможности, да, автоматической коробки передач. Это функция, которая мы назовем ее автореверс, то есть это та функция, которая позволит менять, то есть изменять маппинг наших клавиш, менять то, как будет обрабатываться ввод тормоза и газа. При том, в случае, когда наша машина приближается к ее скорость к нулю, да, то есть мы знаем, что в аркадных играх вот этот режим, когда он работает, то если ты, например, жмешь тормоз, машина у нас едет вперед, ну, если она едет вперед, нажимаешь на тормоз, машина замедляется, останавливается, и далее, если ты продолжаешь жать тормоз, то автоматически включается передача заднего хода, реверс, да, и твое нажатие на клавишу тормоз уже начинает трактоваться как будто ты жмешь на клавишу газ. И наоборот, если ты при движении задним ходом начинаешь жать на газ, то как бы клавиша газ в этот момент трактуется как клавиша тормоз. И автомобиль начинает замедляться, и как только она достигает скорости 0, то происходит как бы обратное переключение на обычный как бы режим движения, да, когда мы едем вперед. И снова возвращается все на свои места. То есть вот это вот функция, которая отвечает за вот эти вот переключения между двумя этими режимами. Ну и, соответственно, вторая функция непосредственно функция, которая будет повышать и понижать наши передачи. Так, ну что у меня тут есть? У меня есть машинка. Так, ее колбасит из-за очень низкого фреймрейта. Да, надо кое-что сделать. Сейчас я поправлю кое-что. Так, время начала записи. Ага, ну в общем я сориентируюсь по времени. Если будет слишком много времени идти ролик, то я разобью на две части. Так, что мне нужно сделать? Вот это вот минус того, что нету сабстеплинга. Готово. Так, и все равно его... ну я сейчас нажму вот такой вот вид. Да. Вот, я нажимаю сейчас. К сожалению, вы сейчас не видите, какие клавиши я нажимаю. То есть нет пруфов, что я не нажимаю переключение коробки передач вручную. Но ну, просто поверьте мне на слово. Вот, то есть вот я нажимаю на тормоз и включилась задняя передача. Нажимаю на газ, и машина снова едет вперед. Мы в процессе урока мы сможем вывести значение от этих вот наших осей, которые отвечает газ, тормоз, и вы увидите, что как бы здесь нет никаких хитростей. Ладно, хорошо. Прежде чем начнем, еще один маленький такой маленькое уточнение. Давно, когда я только еще начинал создавать эти свои блюпринты с машинами, я делал так, что у меня передача заднего хода реверс гир, она у меня находилась в одном массиве со всеми остальными передачами. То есть у меня нулевым членом была задняя передача, первым была нейтраль, и потом со второго это была первая и так далее. Вот. И я подумал и решил, что все-таки я вынесу вот эту передачу заднего хода в отдельную переменную, чтобы у меня было более интуитивно, понятно и красиво, что ли, чтобы нулевой индекс отвечал за нейтральную передачу, первый индекс за первую и так далее. Да? То есть у нас индекс в массиве
показывать непосредственно как бы саму передачу. Вот. Ну и из этого там некоторые тоже моменты. То есть вот с этим моментом будьте внимательны. Вот. Ладно, хорошо. Итак, значит, давайте мы создадим функцию. Так, значит, у меня здесь уже есть две функции. Я создал вот автореверс и автоматик gear shift. Ну, давайте мы заново создадим, то есть для того, чтобы получился урок, я создам заново. Давайте сделаем автореверс. Давайте тут его назовем от слова туториал, да? Автореверс тут. Значит, что нам нужно сделать? Значит, если у нас машина, то есть мы должны взять, у меня есть переменная car forward, get car forward speed, километры в час. То есть у меня есть функция, в которой я это дело рассчитываю. Можем даже найти. Я могу показать, как это выглядит. Get set. Вот у меня эта функция. То есть я беру вектор вперед нашей машины и беру физическую линейную скорость машины. Делаю скалярное произведение этой скорости на вектор. Таким образом я знаю, то есть мы находим проекцию этой скорости только на вектор вперед. Ну и дальше умножаю на 0,036. То есть здесь мы автоматически переводим из сантиметров в секунду в километры в час. Вот. Таким образом. Ну и сохраняю это в переменной. То есть ничего сложного. То есть таким образом эта переменная у меня хранит скорость автомобиля именно вдоль продольной оси. Значит, если у меня скорость, давайте мы сделаем nearly equal. Если у меня скорость приближается, ну давайте сделаем здесь единичку. То есть приближается скорость к нулю, но плюс-минус 1 км в час. То есть близко к этому. Так, что такое происходит? Так, сейчас. Так, я вернулся. Прошу прощения. Так, значит, если у меня скорость приближается к нулю и нажата клавиша Axis Brake, например, да? Вот. Больше нуля. То есть я нажал на тормоз и мы берем End. Если мы нажимаем на клавишу тормоза и у нас скорость почти 0, близко к нулю, то мы что-то делаем. Делаем бранч. И можно сразу же, не отходя от кассы, создать такое же условие. То есть это у нас будет отвечать за переключение с движения вперед на движение задним ходом. А это будет отвечать другая. То есть мы берем get throttle, axis values, да, то есть мы берем значение нашего значит, клавиши throttle, также больше нуля, и также end. И опять же скорость близка к нулю. Вот. И тогда мы выполняем уже вот это условие. Здесь мы еще добавим одно условие, но чуть позже. Пока мы оставим вот так.
И нам нужно создать переменную. Я вот создал новую категорию Automatic Gearbox. Ну, или там можно Automatic Transmission. Без разницы. И переменная называется, я ее назвал Swap Throttle Brake. Это у нас булевая переменная. Логическая ложь или истина. Истина или ложь. По умолчанию она у нас стоит в ложь. И, в общем, вы создаете тоже вся такую переменную. И, соответственно, здесь мы ее определяем. Ну, выставляем значение для переменной. То есть здесь мы ставим истину, а здесь мы ее ставим в ложь. Вот. Так, можно скомпилировать. И также мне нужна переменная gear. Gear. Где она у нас? Transmission. Gear. Вот, я вам очередной раз напомню, что у меня теперь 0 индекс это нейтральная передача. Первая и так далее. В общем, здесь можно сделать по-разному. Давайте мы для начала сделаем, сразу будем врубать. То есть, если у нас движение назад, то мы сразу включаем заднюю передачу. Вот, минус первая у меня. То есть задняя передача у меня становится минус 1. Я сейчас покажу, где у меня это определяется. Так. Вот у меня есть функция getTotalGearRatio, да? И здесь я просто сделал select. Просто select node, который на основе вот этого индекса gear. То есть если у меня индекс равен минус единице, тогда я беру значение из переменной reverse gear. В противном случае я использую наш массив, который содержит все передачи, включая нейтраль, но только для движения вперед. Ну и там умножаю на финальную передачу, соответственно, у меня получается total gear ratio, то есть финальная передача. Вот. Также у меня это задействовано было раньше этот нейтраль, я помню, в расчете сцепления. И чтобы у меня вот это все работало, я также в сцеплении теперь просто беру вот так выражение total gear ratio ups sign, то есть я проверяю знак моей передачи. Абсолютный знак, то есть чтобы он будет равен здесь на выходе либо единице, либо 0. То есть если мы будем на передаче, то единица, если нет на нейтрале, то нулевая передача. Как бы вот еще такое пояснение. Ладно, здесь, я думаю, мы разобрались. В общем, здесь мы давайте включаем первую, здесь мы включаем минус первую. И нам нужно getTotalGear ratio. Нам обязательно нужно посчитать вот эту финальную передачу. Так как мы здесь меняем передаточное число, то мы должны опять же вызвать вот эту вот функцию, чтобы нам найти текущее актуальное значение вот этой вот total gear ratio. Так. Я не знаю, наверное, можно уже даже протестировать. Так, сколько? 10 минут. Протестировать, наверное, можно. Так, не понял. Все. Да. Я отключил. Так. Так. У меня, значит, в самом начале я вставлю эту функцию. Что у меня тут? Swap. Да, и я вот здесь вывожу print string для тестирования. То есть я вывожу вот эту вот переменную swap throttle break. То есть мы ее будем видеть, какой она у нас находится, истина или ложь. То есть, чтобы мы могли отслеживать, работает ли наша функция. То есть переключается
Переключаются ли режимы между движением вперед и движением назад. Так, да. И следующий ход, то есть для чего, собственно говоря, мы все это дело затеяли. Так, вот давайте я это сейчас удалю. Сделаю, как было раньше. То есть вот это у меня маппинг, как это, ну, обработка ввода для газа и тормоза клавиш. То есть я нажимаю на клавишу Throttle, и у меня здесь есть функция фильтрации, как бы, ну, понятно, то есть так как это с клавиатурой, чтобы как-то обработать, чтобы была какая-то вариативность между только нажато или только не нажато, то есть на 100% или на 100% не нажато. То есть я здесь сделал этот фильтр, и, ну, то есть я думаю, вам понятен смысл, да? Вот, то же самое для тормоза. Но теперь у нас есть вот этот самый флажок Swap Throttle Brake. И мы его здесь как раз сейчас будем задействовать. То есть каким образом? Мы берем наш бранч, ветвление и проверяем. То есть если у нас swap стоит в истине, то есть если у нас, точнее, давайте так, если у нас swap для газа, если у нас swap throttle brake стоит в ложь, тогда мы, как обычно, просто вот этот наш axis value мы посылаем на обработку, это как на педаль газа, да? То есть мы эту функцию педали газа помещаем. Так, немножко пониже. Вот. В противном же случае наша вот эта ось axis value throttle начинает обрабатываться как педаль тормоза. Вот таким образом. То есть, в принципе, здесь все логично, понятно, да? То есть мы просто меняем вот этот маппинг для клавиши газа и тормоза. Мы их просто меняем местами. Вот. И то же самое мы делаем для тормоза. То есть мы берем также ветвление, берем флажок. Если у нас ложь, то у нас брейк идет в брейк. В противном случае брейк идет в газ. И давайте мы еще выведем тогда для наглядности, для пущей нашей оси append. Ну, это временно, конечно. То есть мы это сейчас чисто только для проверки сделаем. Здесь давайте throttle axis равно. Так. Так, цвет, я не знаю, цвет. Ну, давайте throttle мы сделаем зеленый. Да. Get
break axis value. Break axis равно. Так. Это вот сюда надо. Да. Я уже сделал ранее. Так. Давайте компилируем. И что хорошо, что у меня есть уже готовый виджет, который мне показывает текущие значения педали газа и тормоза. То есть вот это вот переменная throttle педал и brake педал, да, в которой мы, собственно говоря, и сохраняем вот эти вот, которые мы аккумулируем, что ли, скажем так, да, нашими фильтрами значения вот этих вот осей. Axis, да, brake и throttle. То есть и мы сможем как раз наблюдать, что у нас оси как бы остаются прежними, то есть мы по-прежнему нажмем там на газ или по-прежнему на тормоз, но при этом у нас меняются местами наши вот эти вот полосочки, вот эти виджеты, которые отображают как раз текущие как бы педали. Хорошо. Значит, да, вот этот флажок, я напомню, мы флажок вот этот определяли вот в этой вот функции автореверс. И давайте проверим вообще, что у нас получилось, работает ли наша система или нет. Вообще должна работать. Так, давайте я включу такой режим. Так, и вот видите, я нажал на газ, и у меня автоматически включилась первая передача. Ну, это потому что сработало вот это вот. Да, и вот мы видим сверху у нас. Так, давайте я еще вот что сделаю. Так, своп. Вот это вот я давайте сделаю другого цвета, чтобы нам не путаться. Какой-нибудь такой, допустим, малиновый. Можно даже сделать вот так вот. Можно сделать интереснее. То есть если своп, то у нас будет такой цвет. А если нет, то вот такой. То есть когда мы едем вперед, у нас зелененький цвет, а когда назад, то такой вот лиловый. Я прошу прощения за то, что во время записи видео у меня вот очень низкий FPS, поэтому, возможно, да, качество видео будет не слишком высоким, особенно вот поведение машины. Вот. Но я постараюсь в ближайшее время этот недостаток устранить. Ну, в общем, вот мы смотрим. Своп throttle у нас сейчас ложь, и мы едем вперед. Пока что мы не можем включить, кроме первой передачи, никакую другую. Но давайте я нажимаю по тормозам. И мы поехали назад. И мы видим, своп у нас стал малиновый, стал истина. И вы можете наблюдать, что как меняются. То есть вот я нажимаю на тормоз, оп, и он стал газом. То есть мы видим, как наш зелененький бар, эти полосочки бары, да. То есть вот я нажимаю вперед, ну появляется педаль тормоза. То есть все работает. Так, я думаю, что по времени у нас уже ролик идет около минут 15, наверное. Да, или даже около, даже 20. Вот, поэтому, да, все-таки мы разобьем на два видео. Значит, это видео сейчас уже заканчивается. То есть мы сделали то, что, о чем я говорил как раз в самом начале. То есть мы сделали вот эту вот первую нашу функцию автореверса, которая у нас автоматически меняет местами этот маппинг газа и тормоза, включает нужные передачи, считает передачное число. В следующем уроке
посвященную автоматической коробке передач, мы добавим вторую функцию, и там еще несколько вещей, да, то есть там не одну даже функцию, но основная часть это вот функция, отвечающая за переключение передач. Спасибо за внимание всем и увидимся в следующих видео.